Бокорезы, пластовцы, 2 марки, интертур и электричник. 160 мм. Вот вот они полностью идут в изолирование. Два вида материала. Внутри у них кое-что 1000 вольт. Подумаемся подводим Что он из себя представляет практически без нам. Медный провод

на проволоку, толщина 1,2 миллиметра. Еще не остается. То есть, в принципе, сталь довольно хорошая. Барьерку слить в эхо. Мягкий, для них. В принципе, отлично. Друг резики. Вот так поступчики подаемся. Те и самой серии. Так с вами идут обрезания, два вида материалов. Так, сам, ну, сайт, в принципе, стали хорошие. Стали